Вы смотрите итоговый выпуск новостей в прямом эфире. О самых заметных событиях четверга, 14 октября, вы узнаете из материалов наших корреспондентов. Для вас в студии работает Иван Лазаренко. Здравствуйте. Коротко о главных темах. Как осуществляется прокурорский надзор за соблюдением прав субъектов предпринимательской деятельности в регионе? Республиканский реабилитационный центр начал оказывать комплексную реабилитационную программу перенесшим коронавирус. В 2022 году досрочный период сдачи единого государственного экзамена может быть отменен из-за роста заболеваемости коронавирусом. В Якутск прилетела сборная России по лыжным гонкам. Сборы в Якутии станут одним из этапов подготовки к зимним Олимпийским играм, которые пройдут в следующем году в Пекине. Я коренной москвич, но моя родина Якутия. Творческий вечер ветерана алмазодобывающей промышленности Николая Пирогова прошел в Москве. Глава Алданского района Северин Поздняков подал в отставку. Об этом он заявил в ходе прямого эфира в социальных сетях 14 октября. По его словам, заявление об увольнении он написал накануне. Совет депутатов на следующей неделе соберется и вынесет решение о дате назначения выборов нового главы. Северин Поздняков занимал пост с 2013 года. В сентябре 2018 был переизбран. Ранее руководил Якутским республиканским психоневрологическим диспансером, был заместителем министра здравоохранения республики, а также служил в органах внутренних дел. Имеет знак отличника здравоохранения Якутии, отличника муниципальной службы в республике. Под руководством председателя Государственного комитета по обеспечению безопасности жизнедеятельности населения республики Дмитрия Лепчикова состоялось совещание по предпусковой готовности аварийно-спасательных служб и муниципальных образований к пуску ракеты-носителя «Союз-2-1Б». Напомним, пуск ракеты-носителя с разгонным блоком «Фрегат» и 36 космическими аппаратами OneWeb выполнен сегодня в 12 часов 40 минут по московскому времени. Районами падения отделяющихся частей космических объектов определены территории Алданского и Кобяйского районов. Спасатели уже направлены в районы падения частей ракеты. Также сформированы резервные группы спасателей по обеспечению безопасности в Алданском и Кобяйском районах. Ледостав в Нижнеянске установился на 9 суток позже обычного. В Алекминском районе устойчивое ледообразование началось также с задержкой, но на 2 суток. Вилюй встает по срокам. На основных реках республики преобладает понижение уровня воды с интенсивностью от 1 до 25 сантиметров за сутки, сообщило Якутское управление гидрометеослужбы. Президент Владимир Путин поручил создать в России специальную пожарную эскадрилью, в которую войдут 22 самолета и вертолета. Эскадрилья будет создана за счет средств Фонда национального благосостояния, а ее текущее содержание будет финансироваться за счет средств госкорпорации Ростех. Планируется, что за основу группировки составят вертолеты К-32А11М и самолеты Б-200. В корпорации также заявили, что опыт борьбы с природными и техногенными пожарами говорит о необходимости наращивания группировки специальных воздушных средств. С предложением создать такую специализированную эскадрилью самолетов-амфибий Б-200 для тушения природных и техногенных пожаров, в том числе за рубежом, выступил глава Ростеха Сергей Чемизов еще в октябре прошлого года. Мэр Якутска Евгений Григорьев дал поручение на проверки всех каменных домов, построенных до 1990 года. Накануне, во время работ по ремонту разгружающих устройств на 1-м этаже дома по проспекту Ленина, 11 в столице, выявлено продолжающееся развитие деформаций стен и усиление угрозы обрушения кладки в простенках и на вскрытых участках под оконными проемами. Дом 1972 года постройки. С жильцами дома и представителями управляющей компании проведена встреча. По сообщению столичного градоначальника, сегодня прошло заседание КЧС, а жильцы 2 подъездов будут временно переселены. За последние 2 года после прокурорского вмешательства погашена задолженность по исполнительным государственным и муниципальным контрактам более чем перед 1000 предпринимателями Якутии. Общая сумма погашенных долгов составила 1,5 миллиарда рублей. Как осуществляется прокурорский надзор за соблюдением прав субъектов предпринимательской деятельности у нас в регионе? Сюжет Ульяны Шагиной.
После всех выполненных обязательств одна из частных строительных фирм так и не увидела свои кровно заработанные деньги. Договор со столичной организацией был заключен на 20 миллионов рублей, получить которые стройфирма смогла только после вмешательства прокуратуры. Но они после выполнения всех работ, после подписания всех актов никак не хотели оплачивать, ссылались на какие-то проверки. Прокуратура достаточно быстро отработала наше заявление, и в течение месяца была произведена оплата. Только в этой сфере с 2020 года к административной ответственности за нарушение прав предпринимателей было привлечено 60 должностных лиц. Только за 2 последних года пандемии после прокурорского вмешательства погашена задолженность по исполненным государственным и муниципальным контрактам более чем перед 1200 предпринимателями, а сумма погашенной задолженности превысила 1,5 миллиарда рублей. При этом за нарушение своих обязательств заказчики привлекались как к административной, так и другим видам ответственности. Нарушения в основном связаны с несвоевременной оплатой, отмечают в прокуратуре. В данном случае не только вносятся такие универсальные меры реагирования, как представление прокурора, которые направлены на устранение. Кроме того, мы привлекаем за такие нарушения виновных представителей заказчиков и чиновников к административной ответственности, поскольку за это специально предусмотрено, как правило, штрафные санкции. Защита прав предпринимателей ведется и при тесном диалоге с бизнес-сообществом. Институт бизнес-омбудсмена в Якутии работает 8-й год. И за это время совместно с надзорными органами удалось защитить права сотни предпринимателей. Я считаю, что эта проблема была очень актуальна как раз в 2020 году, когда финансовые средства для предпринимателей были нужны сразу в то же время для того, чтобы отстаивать свой бизнес. Здесь серьезные усилия и прокуратуры, конечно, сыграли очень хорошую роль в нашем регионе. Были ситуации, когда предприниматель обращается к нам, мы отправляем некоторые запросы в прокуратуру и решается практически в те же дни. Сегодня в регионе работает более 38 тысяч предпринимателей малого и среднего бизнеса. В этой отрасли занято сотни тысяч якутян. И координирующая роль республиканской прокуратуры в решении возникающих проблем существенна. Помимо выплат по контрактам решаются и такие вопросы, как снижение административного давления на бизнес со стороны контролирующих органов, отсрочка платежей, незаконные проверки и многое другое. Ульяна Шагина, Семен Семенов, Якутск. Объем накопленных инвестиций в дальневосточные проекты к 2024 году может составить порядка 8 триллионов 300 миллиардов рублей. В основе этих цифр лежит анализ прогнозов социально-экономического развития, разработанных органами исполнительной власти регионов Дальнего Востока по состоянию на 20 июля 2021 года. Основная доля поступлений, около 76% от общего объема, будет направлена на реализацию инвестпроектов в Якутии, а также Амурской и Сахалинской областях, в Хабаровском и Приморском краях, говорится в сообщении. Кроме того, в отчетный период в Якутии продолжится обустройство Чайндинского нефтегазоконденсатного месторождения. В Якутске прошел республиканский форум «Судьба моя Якутия» памяти государственного и общественного деятеля Владимира Членова. Программа включала в себя ряд мероприятий, посвященных развитию транспортной инфраструктуры и связи, а также трудам и идеям Членова. Тему продолжит Власий Сергеев. Программу форума открыла медиавыставка, посвященная жизни, трудовой и общественной деятельности Владимира Членова. На стендах были представлены многочисленные награды, а также проекты деятеля, внесшие весомый вклад в развитие транспорта и связи в республике. Сегодня тот современный облик республики как раз-таки зарождался и сформирован благодаря тем решениям, которые были предложены и решались членом Владимиром Михайловичем. Это и строительство железной дороги до Нижнего Бесяха, это и сегодня активно развивающиеся федеральные автомобильные дороги, это та же реконструкция наших аэропортов. Владимир Членов ушел из жизни в январе текущего года. Он являлся президентом Торгово-промышленной палаты республики, а также членом правления и президиума Торгово-промышленной палаты России. Одним из главных достижений в его работе коллеги и друзья отмечают вклад в становление и развитие Северного завоза. Вот когда он возглавил с 92 года совершенно новое министерство, Министерство материальных ресурсов, торговли, транспорта и связи, средств не было никаких, транспортные связи были разрушены. Благодаря его таким действиям на федеральном уровне, на уровне республики
вот решались такие очень сложные вопросы именно по завозу. Также значимый вклад Владимир Михайлович внес в развитие авиаперевозок внутри республики. В годы его работы на должности министра транспорта наш регион первым стал реализовывать ряд социально значимых проектов. Были проекты, в которых республика была пионером, пилотным проектом. Это субсидирование авиаперевозок, которое началось с 2002 года по социально значимым внутриобластным маршрутам. Потом уже другие регионы переняли этот опыт. Ну и опыт создания первого казенного предприятия в Российской Федерации, федеральное казенное предприятие «Аэропорты Севера». За усердный труд и преданность своему делу Владимиру Членову были присуждены звания заслуженного работника народного хозяйства республики, академика Международной академии связи, почетного работника транспорта и почетного полярника России, а также множество наград и знаков отличия. Власий Сергеев, Георгий Григорьев, Якутск. По словам экспертов, высокие цены на газ не приносят дополнительной валютной выручки российскому бюджету и не влияют на курс рубля. Доцент Департамента мировых финансов Лазарь Бадалов подчеркнул, дело в том, что у основного российского экспортера газа не возникает дополнительной сверхприбыли от высоких цен на газ. Большая доля экспортных поставок осуществляется по долгосрочным контрактам с негибкой ценовой формулой и не приводит к росту выручки. Кипит обстановки. На 14 октября выявлено 272 новых случая коронавирусной инфекции, сообщает оперативный штаб республики. Из них в городе Якутске 155 случаев, в Мегино-Кангаласском районе 13 случаев, Вилюйский и Янамский районы там по 9 случаев, Чурапчинский район 8, Усть-Алданский 7, Верхневилюйский и Тампонский районы по 6 случаев заболевания. Амгинский, Булунский, Ленский и Хангаласский районы там по 5 заболевших. Еще в 14 районах от 1 до 4 выявленных случаев заболевания COVID-19. Тем временем Республиканский реабилитационный центр начал оказывать комплексную реабилитационную программу перенесшим коронавирус. Подробнее о программе лечения и о том, как получить направление на реабилитацию, узнавала Марфирина Алексеева. Помощь нужна не только тем, кто в данный момент борется с вирусом. ковид нередко наносит серьезный удар по здоровью и даже после легкой формы. Отдышка, слабость, головокружение – самые распространенные осложнения и далеко не все. Анна Петровна перенесла ковид в феврале этого года. Лечение длилось больше месяца. Не вакцинировалась, а заболела как грипп у меня было. А потом что-то температура и скорую вызвали, скорая приехала, увезли в КТ, а там уже у меня было 34 и 24. И сразу в больницу положили. Спустя больше полугода полностью оправиться пока не получилось. Обострились хронические заболевания, стали беспокоить новые недуги. Остались и отдышка, и слабость. И такие последствия у большинства переболевших. У меня глаза левые вообще не стала смотреть. Ноги болели, суставы, руки. Я уже 3 дня хожу уже, мне уже легче. Реабилитационную программу лечения каждому пациенту подбирают индивидуально, учитывая степень тяжести перенесенного заболевания и нанесенный урон организму. Дышать полной грудью – первое, чему приходится учиться заново. При болезни коронавирусом очень сильно страдает в первую очередь дыхательная система, поэтому дыхательная гимнастика проводится всем пациентам. Каждый пациент после перенесенного заболевания просто обязан заниматься дыхательной гимнастикой, чтобы восстановить легкие. Дыхательные упражнения бывают с положения сидя, стоя. Можно лежа на животе, можно лежа на спине. И пока наши пациенты здесь находятся, мы обучаем, чтобы они продолжили в домашних условиях. Помимо отдышки, быстрой утомляемости, те, кто перенес ковид, сталкиваются еще и с тем, что обычные физнагрузки даются очень тяжело. Поэтому следующей обязательной процедурой является курс массажа. Пациенту массаж назначена спина. Делается после болезни COVID-19. В основном это делается для вибрационного массажа, чтобы отхаркивало все это, слизь выходила из организма, из легких. А вот с этого кабинета, со слов пациентов, они выходят будто облегченные. Чтобы устранить застои и отеки в теле, проводят различные физиолазерные, магнитные и прессовые терапии. Процедуры назначают всем пациентам 10 дней по 15 минут. Сейчас мы подробнее узнаем о его пользе. Это прессотерапия.
после ковидной обычно плохо работает кровообращение. И вот это очень помогает для кровообращения. Получается, такая прессотерапия проводится не только на ногах, но и по всему телу, да? У нас проводится и на руках, и на ногах, и поясница тоже есть. Ощущение нормально, хорошее. Облегчение я чувствую, боль вот проходит. Реабилитационная программа рассчитана на 10 дней. В общем, центр примет 50 пациентов. На сегодняшний день лечение проходит 10 граждан. Направление берется от участкового врача. Обязательно требование ПЦР, отрицательный результат на COVID-19, вакцинация, если человек переболел уже 6 месяцев тому назад. А если свежий случай, тогда смотрим анализы ИФА. После прохождения курса реабилитации по каждому пациенту составляется отчет, в котором подробно описаны показатели состояния здоровья до обращения в центр и после прохождения курса лечения. Безусловно, такие центры нужны и побольше, ведь тем, кто перенес ковид, сейчас нужно особенно внимательно следить за своим здоровьем. Любое, даже малейшее изменение в самочувствии – повод обратиться к врачу. Марферина Алексеева, Семен Семенов, Якутск. Кстати говоря, премьер-министр России Михаил Мишустин подписал распоряжение о выделении более 5 миллиардов рублей на бесплатные лекарства для больных коронавирусом. Деньги поступили из резервного фонда правительства. Отмечается, что речь идет о пациентах, которые получают медпомощь амбулаторно. Все необходимые препараты выдаются бесплатно по рецепту лечащего врача. Медицинские организации нашей республики распределены лекарственные препараты и сформирован их резерв. На сегодняшний день лекарства в амбулаторных условиях получили более 45 тысяч пациентов с новой коронавирусной инфекцией за счет финансовых средств республиканского и федерального бюджетов. Руководитель Рособорнадзора Анзор Музаев заявил, что в 2022 году досрочный период сдачи единого государственного экзамена может быть отменен из-за роста заболеваемости коронавирусом. Рособорнадзор в ближайшее время установит формат сдачи ЕГЭ в условиях пандемии. При этом в ведомстве не рассматривают формат дистанционной сдачи экзаменов. В 2022 году экзамены для 9 классов планируют провести в привычном формате по 4 предметам: математика, русский язык и 2 предмета по выбору. Грамотные инженеры требуются всюду, а наиболее прочный фундамент будущей профессии закладывается в детстве, убеждены супруги Пронины из Алдана. В прошлом году Дарья и Владимир открыли клуб робототехники. Сегодня его посещают порядка 50 дошколят и школьников. В 3D-моделировании вместе с юными программистами пытались разобраться и наши коллеги. Игра, развитие и польза – таков триединый принцип занятий в клубе робототехники. На уроке тишина, конструирование и программирование захватывает, и от работы мальчишки не отвлекаются ни на что. Работали в процессинге. Процессинг – это программа для анимации, то есть пишется код, анимация, рисунки, которые можно анимировать с помощью Arduino. Они писали для умного дома заставку. Руководители клуба супруги Пронины разбираются в компьютерных программах на высоком уровне. Склонность к конструированию Дарья и Владимир обнаружили и у сынишки. Так, в январе 2020-го в Алданском бизнес-инкубаторе открылся клуб робототехники. Мы успели за этот учебный год поучаствовать в онлайн-выставке в Куранахе. Мы приняли участие в международной олимпиаде по скретчу. У нас, в принципе, есть результаты для первого старта. В клубе ребята обучаются программированию, 3D-моделированию, познают основы механики и конструирования. Робототехника, говорят педагоги, доступна любому ребенку. Если присутствуют интерес и желание, все премудрости постижимы. В современных реалиях дошло до того, что при всем развитии этих IT-технологий люди остановились на том, чтобы научиться только пальцем тыкать в тачпад или в экран телефона. И дошло до того, что дети в 12-13 лет не умеют собирать бумажные самолетики. То есть наше поколение выросло на этом своими руками, на сборках велосипедов, мотоциклов. И наш кружок и направлен на то, чтобы растить инженеров. Работаю с одной из ведущих компаний России в области энергетики. И я просто воочию вижу, насколько нужны грамотные специалисты. В настоящее время компьютеризация производственных процессов идет во всех отраслях. На занятиях робототехникой, убеждены педагоги, закладывается фундамент для дальнейшего обучения и развития.
Политех в этот год набирает такую специальность, как АСУ-ТП, автоматизированная система управления технологическим процессом. Они непосредственно связаны, ну, конечно, и азы энергетики обучаются, и умение программировать. Сегодня в клубе бизнес-инкубатора основы программирования осваивают порядка 50 ребят. Самые маленькие – дошколята, старшие скоро окончат школы. Некоторые из учеников планируют связать будущую профессию со сферой программирования. Татьяна Вахнина, Георгий Баранов, Алдан. В Доме дружбы народов имени Алексея Кулаковского стартовал 42-й творческий сезон. Программой предусмотрено 6 развлекательных, научных и дискуссионных площадок. Мероприятие открыл этнокостюмерный показ народных костюмов. Также представлена фотовыставка Сюзанны Седалищевой, посвященная женщинам республики. Действует молодежная площадка «Этнодискуссия. Новое поколение Next», где молодежь презентует проект по развитию первого на Дальнем Востоке креативного кластера «Квартал труда». На протяжении всего дня в Доме народов проводились различные детские мероприятия. Свою программу также подготовили представители разных национальностей, презентуя и рассказывая о своей культуре, традициях и национальных блюдах. Ансамбль «Сюрприз» подготовил проект под названием «Этнодеревня». И вот сейчас как раз вы смотрите и присутствуете на этом мероприятии. С самого маленького, юного возраста знать традиции народа, который живет на нашей территории. Да, не только свою традицию своего народа, но и тот, кто живет рядом с нами. Здесь представлена у нас Россия, Литва, Китай. Но я думаю, что это будет у нас традиционно. Мы будем проводить, и каждый раз мы будем добавлять по несколько стран. И для того, чтобы дети расширяли свой кругозор, знали традиции, знали сказки, знали народные игры, народные танцы. То есть это все сделано именно для этого. Северо-Восточный федеральный университет стал центром обсуждения развития студенческого спорта на северо-востоке России. В эти дни впервые в республике проходит итоговое заседание экспертного совета по вопросам здоровья и физического воспитания обучающихся при Государственной Думе России по образованию и науке. В обсуждении принимают участие эксперты из Екатеринбурга, Санкт-Петербурга, Москвы и Северо-Восточного федерального университета. В рамках заседания подписали соглашение с Национальной футбольной лигой и Ассоциацией студенческого баскетбола. Помимо этого, Северо-Восточный федеральный университет будет включен в Ассоциацию студенческих спортивных клубов России. Ну а в заключении сегодняшних мероприятий состоялся смешанный баскетбольный матч между экспертами, преподавательским составом и студентами университета. У нас должно быть в нашей республике периодизация от школьного спорта с переходом на студенческий спорт и спорт высшего достижения. Эта система, она должна работать. И на основании вот этой системы мы должны получать серьезные результаты именно в школьном спорте, студенческом спорте и, конечно, в спорте высших достижений. Студенческий спорт является одним из резервов подготовки высококвалифицированных спортсменов именно в спорте высшего мастерства. Тем временем в Якутск прилетела сборная России по лыжным гонкам. Спортсменов и членов тренерского штаба в аэропорту встретили представители Министерства спорта и Федерации лыжных гонок республики. Команда в составе 9 лыжников по прилету пересела в автобус и отправилась в Алдан, где будут проходить сборы. Тренировочный процесс продлится до 30 октября. Отметим, что сборы в Якутии станут одним из этапов подготовки к зимним Олимпийским играм, которые пройдут в 2022 году в Пекине. Ближайшим же стартом для российской команды станет первый этап Кубка мира. Соревнования в ноябре примет финская «Рука». Мы в прошлом году впервые здесь побывали. Нам понравились условия, понравилась погода. В принципе, все условия для того, чтобы здесь готовилась национальная команда, они созданы. Поэтому в этом году приняли решение и выбрали ваше место вторично. Форсировать работу не будем, то есть встать, адаптироваться к снегу, вспомнить те ощущения передвижения на лыжах. Ну и потом уже в Финляндии будем тихонько выходить на тот пик уровня тренировок, который позволит нам выступать достойно и в течение зимы. Я коренной москвич, но моя родина Якутия. Этими словами в Москве, в Центральном доме литераторов, ветеран алмазодобывающей промышленности, профессор Национального института бизнеса Николай Леонидович Пирогов открыл свой творческий вечер. Об этом дне, произведениях литератора, его биографии смотрите в материале Айсены Бурнашовой.
1964 год. Город Мирный. Лето. Очень жарко. Идет заседание бюро горкома партии. Слушается персональное дело коммуниста, рабочего одной из алмаздобывающих фабрик. В каждой строчке правда, в каждом произведении эпизод из реальной жизни. Николай Леонидович Пирогов родился в 1937 году. В 1959-м окончил университет и сразу поехал строить север. Около 20 лет он работал в Якутии, трудился инженером. Айхалы Мирные росли буквально на его глазах. И они же вдохновили его задуматься о писательстве. Днем строил объекты алмазодобывающей промышленности, вечером садился за перо. У меня есть книги, посвященные Якутии. Да, собственно, они почти все посвящены событиям в Якутии. Одна книга называется «Есть Родина моя». Так вот, я там пишу, что я четко, определенно считаю, что моя Родина, хотя коренной москвич, но Родина моя Якутия. Первая публикация Николая Леонидовича появилась в 70-м году в газете «Правда». Ну а сегодня он автор журнала «Наука и жизнь», «Наш современник», «Форум», автор повестей, пьес, очерков и многочисленных рассказов. Только за последние 15 лет литератор выпустил 9 книг. На его счету и научная деятельность, 14 персональных и коллективных монографий, свыше 160 учебно-методических и научных материалов. Он не просто доктор экономических наук, казалось бы, занимаешься наукой, и хорошо. Нет. Он литературно одаренный человек, а вот это уже редкость. Но мало того, что он пишет хорошо, он еще проявил себя драматургом, а это вообще иная отрасль литературы, очень сложная. Творчество Николая Леонидовича в основном посвящено советскому времени. Герои произведений – его современники, попадающие то в трагические, то в довольно забавные истории. Актуальные по сей день проблемы, оценка исторических личностей, рассуждения эпохи социализма. Литератор не останавливается на достигнутом. Сейчас он работает над самым сложным жанром – монопьесой, посвященной женщинам-первооткрывателям алмазных месторождений. Сарсацких, Попугаева, Кинг и Елагина. Вот им посвящается вот это вот. Трудное дело, но постараюсь все сделать. Айсена Бурнашова, Джур Березкин, Москва. Таким наши корреспонденты увидели уходящий день. Мы обязательно продолжим следить за развитием событий. Всего доброго и до встречи в эфире.